Всем привет! Всех приветствую на своем канале. С утра захотелось к морю, решили выехать. Хотелось взять детей, но почему-то дети отказались. Мамочки, цените те моменты, пока ваши дети маленькие, потому что когда были дети маленькие, когда говорили пойдем прогуляемся, они с удовольствием хватали куртки и бежали одевать обувь. А с возрастом пойдем прогуляемся у детей вызывает очень громкий смех. Но ничего, выехали мы с мужем и прекрасно провели утро вдвоем. Спасибо Всевышнему, что дал возможность видеть, слышать и чувствовать такую красоту. Жизнь пролетает моментально, а мы живем, как будто пишем черновик, не понимая в суете скандальной, что наша жизнь всего лишь только миг. Мы ссоримся, друг друга обижаем, размениваемся по мелочам и улетаем друг от друга, уезжаем. И некогда остановиться нам. Друзья, любите друг друга, цените друг друга, уделяйте больше внимания друг другу, берегите семью, цените дружбу, уважайте свое окружение, любите и будьте любимы.